Привет, друзья, это Дмитрий. В конце 2018 года я поехал на Филиппины ради дайвинга, а чуть позже познакомился там с местной девушкой Нави. Мы начали встречаться и примерно год прожили в бамбуковом доме на берегу моря. Именно с тех пор я начал вести свой YouTube-канал. Поэтому все видео вы можете посмотреть по порядку, начиная с Филиппин. В марте 2020 года, прямо перед закрытием границ, мы полетели во Вьетнам на 2-3 месяца. Но из-за закрытых границ мы пробыли там почти 1,5 года. Там мы поженились, забеременели, родили нашего Юрайана и решили все вместе приехать на мою родину, знакомиться с моим домом и родственниками. Это первая поездка Нави так далеко от дома, и второй после Вьетнама выезд за границу. Она никогда не видела осень, снег и прочих радостей, которых нет в тропиках. В прошлых сериях мы приехали в Москву окольными путями через 22-часовую пересадку в Катаре. Мы съездили к семье моей сестры в Ивановскую область, познакомились там со всеми, и теперь осталась последняя важная поездка, собственно, на мою родину, Астрахань. Изначально мы планировали поехать маршрутом Москва-Астрахань не спеша всей семьей на машине, заложив на поездку дней 5 и оставаясь по пути в отелях. Но потом, учитывая мой маленький опыт вождения, усталость от путешествий, я решил отправить Нави и Юрчика вместе с моей сестрой и ее семьей, которые как раз тоже собирались лететь на самолете, а сам с другом, опытным водителем, доехать быстрее до Астрахани. Поэтому в этой серии мы едем в Астрахань. Приятного просмотра! Пока, малыш. Кто едет к бабушке, такой ягодец? Ага, кто такой ягодец едет к бабушке послезавтра? А? Все, пока дома. Bye-bye. See you in 2 days. Папе, месье. Юрчик, пока. Да, кстати, вот так я загрузился. Все мои вещи по коробочкам уместились. Даже окно видно. Ладно, то мерзнут уже. Бай-бай. Надо уж поехать, а то холодно там. Так, навигация. На самом деле время 7. Друг приезжает в 9:20. Так, международный вокзал Саларьево. Мне ехать 1:10. Он там опаздывает, поэтому можно не торопиться. 60 километров. Окей. Все. Юрчик, пока. А перед тем, как начать это длинное путешествие, я бы хотел вам рассказать, как можно получить востребованную профессию в IT-сфере. Есть, например, такая профессия, как тестировщик программного обеспечения, на которой обучиться будет намного проще, чем, например, на профессию разработчика. Вместо длинной многолетней учебы вы можете обучиться всего за 9 недель практики и теории. Можно начать зарабатывать от 75 тысяч долларов в год. От вас не требуется какое-то техническое образование, здесь важнее какие-то более
просто прикладные знания и уровень вашей мотивации. И представляете, как раз с 9 октября начнется абсолютно бесплатная полноценная обучающая неделя этой профессии. И по истечению недели вы уже решите, покупать курс или нет. У школы, кстати, есть все необходимые лицензии для обучения, и курс на этот раз будет полностью на русском языке. Хоть ребята и находятся в США, есть возможность оплаты в рассрочку или в кредит, а также есть возможность получения гранта, покрывающую стоимость курса. После этого курса ребята уже имеют возможность получить работу спустя 1-3 месяца обучения. И выйдете с курса вы уже с реальным опытом и с готовым резюме, потому что цель этого курса именно в получении работы. Помимо этого, ребята могут устроить вас удаленно на один из своих проектов. Вебинар будет, конечно же, от действующего QA-инженера. Так что регистрируйтесь по ссылке в описании и рад приветствовать будущих тестировщиков программного обеспечения. Все, друг едет из Астрахани на автобусе, из Саларьева, из Астрахани, 22 часа. Вот. Я спрашивал, я искал попутчика, и мне друг написал, говорит, я, говорит, за тобой приеду. Да ладно. А билеты на самолет были по 10 тысяч рублей. И в итоге он сказал, я могу поехать на автобусе 20 часов. Вот, и он едет. Так что так. Так, включаем музычку, я скачал. Все работает. Пока-пока. Все, поехали. Отличная погода. Классно, что воскресенье, сейчас и утро раннее, все пустое, прям без пробок прокачусь. И не жарко, 14 градусов за бортом, как говорят. Друга не видел тоже давно, маму не видел больше 3 лет. GoPro, останови съемку. Let's go, let's go, let's go. Let's go home. It's just you and me here. Papa is going to Australia. Good boy. Так, а Навик завтра приезжает моя сестра с зятем и с племянницей к Наве. Они там ночуют. И потом они все вместе послезавтра вылетают на самолете утром. Вот, и я уже их встречу. Мы приедем примерно в Астрахань завтра вечером, потому что мы будем на ночь посередине оставаться где-то, потому что не хотим ночью ехать. Вот. Ну, вот мы так будем, не спеша. И поэтому послезавтра буду встречать Нави с Юрчиком, сестру всех. В общем, все будут в сборе, большая семья наша будет в сборе. Как наша маленькая семья будет в сборе. Файлы я еще не восстановил. Я не знаю, если вы видели, значит восстановил. Что такое-то район Саларьева. Новый, видимо. Вообще все пустое. Дома, дороги новые, пустые. И где-то здесь международный вокзал, куда друг приезжает. Baby, hi. Where is Papa? Do you know where Papa is? Huh? Все, я где-то здесь час подождал. 1,5, может. Руслан там в пробках застрял. И пойду его пешком встречу, чтобы он и прошелся тоже 5 минут. Как раз он устал сидеть уже в автобусе 20 часов. Я думаю, он не против пройтись, отдохнуть, перекусить что-нибудь, может, позавтракать. Весь он парк. Саларьевский, наверное. Есть какой-то новый район. Ты Астраханский. Куда-то он туда поехал. Здорово, ты тоже такая же штука, блин? Чё, как? Да ничего, нормально. 7-й брат GoPro. Да. Все, вот Руслан приехал. Мой друг из Астрахани. Добро пожаловать в Москву, и поехали обратно. Поехали обратно, да. Не, жесткая поездочка была. 21 час в автобусе, никому не пожелаю. Да, автобус это вообще... И мы еще не помним, где машину оставил. По-моему, я здесь ходил. А, не, подожди. На светофор, наверное, надо идти, да? Все-таки туда. Туда, да?
Надо было там, наверное, пройти. Ну Там ладно. оставил тачку? Вон те здания. Где, да? Стол пригодится. Я хотел кофе купить, но что-то... Они бесконтактные? Да. Мама вчера твоя написала мне спасибо, говорит. Я говорю, за что? А ты на молоке или на воде делал? Она говорит, за то, что Диму привезешь. Я говорю, да пустяки. Я говорю, друзья как китайцы, что, чтобы помогать. Вот, она говорит, да, молодец, езжайте аккуратнее. Я говорю, да, конечно, у меня тоже дома семья ждет. Я вообще, когда написал, я так обрадовался, потому что я не хотелось вообще там с незнакомыми тем более ездить. А этот друг пишет вообще. Я уже сказал, блин, какао прикольный. Кто такой район? Пам-пам-пам-пам. Астрахань, поехали. Что-то я дверь не закрыл, оказывается. Что говоришь? Начало пути. Страховку ПТС все взял? Просто по навигатору, да, поедем там? Да. Я думаю, оно Куда лучше. поедем? Мы, кстати, забыли посмотреть. В Астрахань? Астрахань просто ставите, да? Ну, ставь, нет, до Астрахани-то мы не доедем. Давай. Сколько сейчас время? Сейчас 5 секунд. 5 секунд. Ставь до Борисоглебска. Он Набирай. по-любому, да, по пути? Да, по-любому по пути. Борисоглебск ставь, 11 часов. 570 километров, да? Когда? Да. Дай бог, мы в 7 вечера там будем. А там посмотрим уже. Маршрут построен. GoPro, останови запись. Через 100 метров на светофоре GoPro, поверните стоп налево. запись. GoPro, хватит снимать. Спасибо. Это фишка. Посмотрим. Но обычно они не больше 100 километров, эти участки, потом еще, возможно, будут пункты оплаты. То есть, если у тебя что-нибудь на трассе случается, в чем прелесть платной дороги, вызываешь службу и тебя дотягивают до сервиса или до шиномонтажа на эвакуаторе. Выехали на платную дорогу и сейчас ехали нечаянно в другую стойку встали. В одну встали, там нет никого, в другую встали, там нет никого, в соседнюю. Оказывается, это для этих, у кого прибор стоит. Для считывания бесконтактной, а мы думали, это бесконтактная оплата. 71 километр по этой дороге платной мы проедем. Заплатили 210 рублей. 70 километров за 200 рублей? Да, 210 рублей, проедем 73 километра по платной дороге. Что-то мало. Ну, мало, да, согласен. Зато по идеальной дороге... Мы меняемся первый раз. Так, что у тебя там тормоз надо зажимать, да, чтобы завестись? Сломалось, да? С другой батареей. Ой, ну здесь красиво. Ничего не скажешь. Все, да, где-то в Тамбовской области. Ну, это Тамбовская область я не забуду никогда, потому что я как раз с Вовой автостопом ездил. Мое первое путешествие было из Астрахани автостопом до Москвы. И мы здесь где-то ночевали в Тамбовской области, где-то вот так вот в лесу просто. Палатка? Не, вообще без всего, просто на всего? рюкзаках. Вообще стрёмно было, конечно. 17 лет нам было, да. И ехали мы были с пирсингами. Прям Вы прям жутко рисковали. вообще просто чудом, наверное, доехали. А, прикинь, бы вас волки нашли вот так вот всех прокололи. Кто нашел? Волки. Да волки, ладно, эти всякие товарищи. Урила там, да? Да. Урила, блин, я забыл это слово Да, вообще. да. Урил. Урил, Урлабон, Урлабас. Да, нас эти два чувака везли, короче. Ну, это самый страшный был момент. Хорошо, Вова прочел книгу до этого, как общаться с гопниками, типа. И он прям был очень круто общался с ними. Они ехали, бухали, короче, даже водитель бухал, типа, водку по пути. Прикинь. Он прям допивал бутылку. Ну, вдвоем они это распивали, и они угрожали, ну, прям вот реально. Типа, сейчас мы вот заедем туда, короче, мы вам... И они какие-то тюремные, типа, они говорят,
Мы его сейчас вам улей на жопу посадим, типа будем просвещать. Неплохо. И искал он плоскогубцы, короче. Где мои плоскогубцы? Хотел типа выдернуть эти пирсинги, выдергивать. Ну и типа говорил прям. Офигеть, прям каратели какие-то. Да. А мы шли до этого 3 часа пешком, никто не останавливался, дождь шел, и подъезжает, да, вот такая шестерка, типа, тонированная, заниженная, с музлом, там, на полную. И мы такие, блин, садиться. Блин, давно идем, ладно, сядем. И сели в итоге. Но потом в итоге нормально. Потом один пошел в туалет, и второй, может, он так же себя вел, как этот водитель, типа, ну, чтобы, типа, что, респект ему было тоже. Вот, а тот ушел водитель в туалет, и этот говорит: да, типа, не парьтесь, пацаны, сейчас мы вас у этих у дальнобойцев высадим, ну, поедете с ними дальше. Вот, и еще дали курицу, короче, с собой в итоге. А зачем вы туда ездили, кстати? Вы в Москву ехали? В Москву ехали, да? Да, ну Вова в Москве жил, он учился там, в общаге он ты как раз... только ехал покорять, да, первый раз? Не, я не покорять, я просто в отпуск поехал, типа на 2 недели. Я хотел обратно тоже один автостопом поехать, но меня сестра там остановила, и сестра как раз Аня жила в Москве в этот момент, и она меня на поезд там посадила обратно, чтобы я поехал нормально. И, ну, это приключение, да, на всю жизнь тоже. А там мы тоже, Вова такой был безбашенный, сейчас он такой цветочек, веган, все дела, а раньше... Ну и сейчас, я думаю, у него тоже что-то осталось такое. Беспредельщик был. В Ашане там бесплатно этот... Кушали, ели, да. Он меня учил в метро, как проходить бесплатно, перепрыгивать через эти турникеты. Бабка бежит, свистит. Вот так он учил ездить там. В общагу лазили в окно, потому что в час ночи она закрывалась. Да. Ну ничего, молодость все прощает. Была, да. Молодость все прощает. Да и мы тоже, да. У нас тут было вписки эти всякие. Тусы постоянно, да. Baby boy, you miss Papa already? А здесь черные все. Здесь по посеву готовится. Все, вышли на остановочку. Перекусим, да? Сейчас мы перекусим. Бутеры. Сегодня с нами делали бутеры. Сейчас мы их доедим. Ой, как раз мой стакан с кофе пригодится. Да, 8 часов он, по идее, держит. Да, сидит чуть не особо. Когда с трассы в город заезжаешь, и тебе кажется, что все медленно едут. Ты хочешь... А, да, есть. Да, и ты хочешь, думаешь, блин. Поехали. Не, ну в Астрахани по-любому нужно. Ну, нужно иметь машину. Даже вот, я не знаю, на рыбалку вы любите? Нет, потом вот на рыбалку съездить, на пикник, за город, вот даже на дачу в Чиган съездить, да? Ну да, и там с ребенком. Да, с ребенком. Еще без ребенка. А ты в Сарайбату был, кстати? Хорошо. Так, в общем, мы решили остановиться в Борисоглебске. Сейчас осталось 110 километров ехать. То есть 7:30 мы туда вечера приедем. Сейчас уже 6, значит. Вот. Так, едем нормально. Но решили, да, без фанатизма до Волгограда не ехать. Потихоньку отдохнем, зато нормально поспим. Руслан как раз не спал нормально уже давно. За 2 дня 7 часов поспал. Сейчас зато как раз выспится. Да, было бы неплохо. Сейчас в какой-нибудь отель еще забронируем. И моргнул, да. Либо стоят, либо камера какая-то висит. Так, 39 минут. Темнеет. Закатик уже. I don't know where Dimitri is right now. Maybe already half of the way to Astrakhan. Not sure. He didn't message me yet. Hi, Sayagу. Да, здесь пораньше уже темнеет. Прям заметно. Сейчас в Москве сейчас сильно будет светло. Ребят, мы спускаем.
Никто не едет, и продолжаем. Страшно. Пока прям получается. Так, мы сейчас, он нас просто в центр города ведет. Подожди, это что такое? Торговый центр? Давай на него заедем, там по-любому есть какой-то Макей. И туалет, наверное, там есть. Поворачивай, да, поворачивай, там налево можно попробовать. Слишком близко к ней нет или нормально? Mother that said quack quack quack. It's almost 7 in the evening, guys, and Dimitri haven't messaged me yet. He's probably still driving now. Maybe he will message me later when they arrive at the hotel. The baby is still not sleepy. He took a lot of nap this day. He will be sleeping late tonight, I think. So this is it, guys. See you tomorrow. Кошка ходит. Блин, так много всего, я не люблю, когда такой выбор. Фиг поймешь, что заказывать. Десерты мне на самом деле не очень много. Да. Я заказываю сегодня ваш официант. Здорово. Можно пасту с митболами. Одну порцию. Да, и карбонара одну порцию. Карбонара с луком, без лука. И хачапури. Если хотите поменьше, можете попробовать кальцони, закрытая пицца. Давайте кальцоне. Кальцоне. Давай чаек, да. Мне просто таблетку еще надо допить. Хорошо. Я могу меня забрать? Да. Да. Мы, короче, остановились. Как называется город? Я не знаю. Не, город. Город Борисоглебск. Да, мы остановились в Борисоглебск. Зашли в кафе, просто первый попавшийся в торговом центре. Вот. Такое приличное. Цветы живые, да? Да. Цветочки. Можно таймлапс снять, как они растут. Сейчас будем есть плотно. Дима везде без маски ходит. Да, как я с ней есть буду все равно. И сейчас будем искать, где остановиться. 4 варианта жилья. О, цены $60. Сейчас долларов все? За ночь. Это дорого. Ну, это Airbnb, я думаю. Бунгало целиком, смотри, за $15 есть. А не подскажете Wi-Fi? Без пароля у вас Wi-Fi. Включаетесь и по номеру телефона авторизируетесь. Порции прям добрые. И вкусно, кстати, все прям. Это реклама? Наелись, да. Это реклама, кафе, ресторан, который мы не знаем название. Но приезжайте обязательно. Вам все понравилось? Да, очень вкусно. Отлично, очень вкусно, да. Пожалуйста. Отель мы тоже нашли. Позвонили, забронировали. Сейчас поедем посмотрим, Подкинешь мне тоже? что там будет. В гугле просто вбили. Спасибо большое. Вот это кафе, если что, Симпатио. И такой, типа, адрес такой-то, такой-то, телефон такой-то, такой-то. Ссылка в описании. Но нет, это так просто. Просто прикольно там. Все, поехали в отель. Водицу еще взяли. Водицу в багажник, можешь сразу. Кстати, мам, поехали. Я сейчас коньки откину. Хочется отдыхать. Все, поехали в отель. Baby boy doesn't want to sleep. It's too early. He said it's too early to sleep. Baby boy, time to sleep. It's 7:35 already. Sleep. Shh. Sleep, baby, sleep. Good night. I love you. Good night. Зайцев, Степан, Да. 2000 рублей наличка. Включено. А С полседьмого До скольки? до 9 желательно. Нормально. Спасибо. А там есть что-то гель для душа или однорашний? Цивильно красиво. Это как у нас в Дананге картины везде с Парижем, с Лондоном. Да, вот такой номер. Номер, да? Такой номер, да. Шоурум по номеру вывел, смотри. Мой отель называется. Жидким мылом мы будем мыть
голову. И руки. Ну, хоть не фэри. Да. Вот, да, 2000. Сколько это долларов? 30. 30 долларов примерно. Такие номера в России. Так, пауэрбанк. Подороже, чем во Вьетнаме, да. Во Вьетнаме такое 10 баксов максимум будет. Максимум, да. 15, может, да. Тут в основном квартиры сдают везде. Даже вот на букинге смотришь, там квартиры. Ну, с квартиры, да, наверное. Это не отель, они не всегда наготове. Им нельзя так за 30 минут позвонить. Сказать, все, мы едем. Так, ну ладно, всем спокойной ночи. Увидимся завтра. Продолжим наш путь. И завтра финишная прямая. Астрахань, мама, все дела. Может, еще в Волгограде остановимся, подожди. Может, по Волгограду погуляем еще. Да, еще, может, в Волгограде остановимся. Пообедаем, погуляем. Завтра у нас много времени, мы пораньше выйдем. Все, и завтра многое увидим. Ну, не в 5 утра. Как там на Аве, интересно, с Юрчиком. Надо написать им, что все хорошо.